Близкою спан чекає його, близкою спан життя святого. Запрошую. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут за всеми вами. Гэтую святую мшу ахвярую во всіх інтенціях, які були прочитані перед святою мшою, отдаючи гэтые всі інтенції заступництвом святого Архангела Михаила, так само долучаем интенции за святой памяти Николая и ему всем дел после смерти. Сегодня по литургии вспоминаем святого Амброзия, бискупа и доктора Костела. Перепросим Бога за наши грехи, как мы годно могли скласти в эту наисвятейшую охрану. Сподобайся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вами, с думкою, словом, ушибком и занятием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усих ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Молись, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Молись, смилуйся над нами. Молись, смилуйся над нами. Молимся. Добрый Боже, Ты покликал святого бискупа Амброзия, как он был выдатным наставником католической веры и прикладом апостольской отваги. Пошли Твоему костелу пасторов по воле Твоего сердца, как яны керовали мужно и мудро, проспада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владает, у едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные.
Исаии: «Сутешьте народ мой, каже наш Бог. Промовляйте до серця Єрусалима і ввіщайте йому, що скончився час боротьби ягони, що отплочені беззаконні ягони, бо тримав він з руки Пана, удвоя за всі свої грехи. Голос того, хто кличе в пустині: подрихтуйте дорогу Пану, равняйте уступи шлях нашему Богу. Кожная долина возвысится, кожная гора и погорок понизится, и выбоистые дороги станут равниной, и ланцюги гор долиною, и з'явится слава Пана. И одночасово убачите и кожное тело. Вот так сказали устны Пана. Голос скажет: обвещай. И сказал я: что обвещать? Кожное тело трава, и вся сила его полевая ветка. Трава высыхая, вянет ветка. Коли подменная не ветер Пана, соправды народ — это трава. Высыхая трава, вянет ветка, а слово Бога нашего триває завсюди. Узойти на високую гору Сион, які нясе добрые вестки. Зрави моцным голос свой, Иерусалим, які нясе добрые вестки. Зрави моцным голос свой, не бойся. Скажи городам юдейским: вось Бог ваш. Вось Пан Бог приходит с моцею, и плячо ягоное, что має план. Вось узнагорода ягоная з ним, и отплата ягоная перед его обличчем. Як пастир, он будет пасить статок свой, ягняток будет брать на руки и носить на грудях своих. С клопотом будет водить кормячих овечек. Это Слово Божие. Дякуємо Пану. Ось наша приходить, сонця юрєїка. Ось наша приходить, сонця юрєїка. Співайте Пановою пісню, співай Пану вся земля. Співайте Пану, славьте Его имя, обвешайтесь дня на день Господнее. Вось наш Бог приходит, солнце юрєїка. Глядайте між племенника славу Его, лишь все народы лицоны ягоды Его. Кажите між племенами, Он благодарить, и будет судить народы справедливо. Вось наш Бог приходит, солнце юрєїка.
з вами. Читання Святого Євангелія по Матвея. У той час Єсус сказав своїм учням: «Як ви думаєте, коли у некого чоловіка було 100 овечок, і одна з них заблукала, ці не покине он 99 у горах, і не пойде шукать тую, що заблукала? І коли отрымається знайти її, справді кажу вам, і он радується їй більше, чим 99, які не заблукають. Гэтак няма волі вашого Отця, які ў небесах, каб загінуў один з гэтых малых». Гэта слово Пана. Сённяшнім Євангелієм найбільш звернуло мою увагу апошні сказ, де говориться так: «Гэтак няма волі вашого Отця, які ў небесах, каб загінуў один з гэтых малых». Тут проявляется особливая троска нашего Отца Небесного о кожному з нас. Але чому ми в нашому житті часами откидаем эту любовь Божью? Чему мы не раз становимся подобными, можно так сказать, до головного героя сегодняшнего Евангелия, до этой овечки, якая утекает от пастора? Катехизм Костела католицкого говорит так, что нас попросту тянет к греху. Передусім сатана и его спокусы. Другое – это тяга человека до злога, якая появилася після першого падіння греху першородного. Третье – это вольная воля человека. И четвертое – это осяроддзе, у яким человек може опинитися. Так, нема волі вашого Отця. Чому? Усё ж таки мы откидаем эту любовь Божию. Бо мы імкнемся за якоюсь свободою. Гэта вельмі часто мы самі чуем, бо мы маем вольность, мы можем попросту і хочем чинить, що хочем. А Бог нам дає якісь обмежування, дає заповідь любові. Але чи любов може чоловіка обмежувати? І чоловік ніби здається, що він вольний, але попадає під, можна сказати, неволю інших речей, інших якихось попросту думок, інших попросту так само справ, які десь зневолюють, а передусім під неволю греху. І поэтому справді ми повинні зрозуміти эту сапраўдную любовь Божию, якую мае Отец Небесный до кожного з нас, і керуватися этой любов'ю і вірно крочить до святості. Про заступництво святого Амброзия, бискупа и доктора Костола, доручен Богу в молитве нашей просьбы. Молимся за Божий Костел, как черпал из литургии МОЗ, проповедуя на свету Евангелие избавления. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех пасторов Костела, как святая Иша оживляла их апостольский запал. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодых детей, как они подавались отрядному пылу, але постоянно имкнулись до добра. Тебе просим. Выслухай нас, Пане.
Молимся за теологов, щоб світло Духа Святого супроводжало їх працю на користь усього престола. Тебе просим. Вислухай нас, Амінь. Молимся за нас тут присутних, як ми умацованим харистичним хлібом были в нашем житті свідками Христа. Тебе просим. Вислухай нас, Амінь. Молимся во всіх інтенціях, у яких відправляється свята Імша, просячи об выполнении воли Божией. Тебе просим. Вислухай нас, Амінь. Боже, выслухай наши молитвы, які ми узносим до Тебе, і вчиним, щоб ми своїм життям свідчили о Твоїй правді і любові, прес Христа Пана нашого. Амінь. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу являну принял Бог и Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме клятву Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, коли мы складаем Тебе эту клятву, нехай Дух Святый наполнит нас світлом веры, яким завсёды освятлял святого Амбросия, как им обвещал Твою славу, прес Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим Угору серцем узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче Всемагутны Вечны Божа, праз Христа Пана нашего. Мы з радостью отдаем пошану святому Амбросию, якого Ты дав як отданого пастора для Твоего народа. Прикладом Його побожного життя Ти нас уцмацняєш, Його словами нас получаєш, а праз Його заступництва отуляєш нас Твоей опекой. Тому за ньомами и з усіми святыми мы прославляем Тебе, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна лучшая, благословенный Твой, кто приходит у меня. Сапраўды Божа, Ты святы, криниця усялякой святости. Тому просим Тебе, освяти Тебе дары красоты Духа Твоего, как яны сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён, коли добровольно выдал себе на муки, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з этого всі, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано».
Подобним чином на вечері взяв кілих, то знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо це єсть келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення гріхів. Це чините на мою пам'ять». Это великая таємниця віри. Христа Твою воскресение, и шагаем Твою присягание. Успоминаючи смерть і смерть повстання Твоего Сина, обдаруємо Тебе пам'ять життя і день збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай пам'ять про костел Твой рассеянный по всему свете. Удосконали его в любови разом с папой нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які послужив надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, кому заслужили удел у житті вічному. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом її братником, со святыми апостолами, со святым архангелом Михаилом, с нашими святыми анgelами-охотниками, со святым Амброзием и усіми святыми, які з предвеку подавалися Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прос Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, прожу все веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам Избавителя, Своего единородного Сына, тому осмеливаемся казать. Какое рассудение, святися имя Твое, приди богатство Твое, будь воля Твоя, як у мире, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яви мы допускаем виноватых наших, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, кому были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти Збавця нашего Иисуса Христа. Вот Твое володарство и милость и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на віки вічні. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою.
Я віриш на твоїй світу, сміюся над нами, параку Божий. Я віриш на твоїй світу, сміюся над нами, параку Божий. Я віриш на твоїй світу, а далі нас упокоїть. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословене, покликане на вечер Його. Аминь. Я не вартый, как ты вошел до меня, Але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Один язык на язык. Молимся. Добрый Отче, Ты умацовал нас небесным хлебом, учени новосвеченной наукой святого Амвросия,
Мы упевнено йшли по шляху Твоих заповедям и подрихтовались до уделу вечной гостине. Раз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с духом Твоим. Нехай благословить вас Богу Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Святый Архангел Михаил, Держи нас в узмании, будь нам обороной, супроть спокусы и паска злого духа. Покой нам просим, нехай его снишет Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и инших злых духов, якие нас будут смыть по свете. Аминь. Пане и Боже наш, Ты один откупитель человечества. Сегодня мы долучаемся до хоров ангельских и дякуем Тебе за життя благословенного Бранислава Макевича и ту справу, яку ён отдал под опеку святого Архангела Михаила. Сегодня с его допомогою мы прагнем открыться, как принять от Тебе свободу, якую можем отрывать праз Твою муку, смерть и воскресение. Хоть мы бесперерывно повинны вести бескромную борьбу с силами темы, Ты сам у Евхаристии приносишь нам оздоровление и вызволение от моцы злого. Просим Тебя, учини, как мы были здольные отречься от злого духа и всего того, что тримает в неволе нас, наших близких и наш народ. Пане Єзу, Ти сказав: «Прийдіть до мене усі спрацьовані і обтяжані, і я супокою вас». Нездоровым потребный лекарь, а хворым. Просим у Тебя Твоей милосердности, просим об оздоровлении наших душ и тела. Для Тебе, Єзу, нема немагчимого. Ты сказал: «Коли Сын вызволить вас, будете сапраўды свободными». Ты принес новую свободу Духу Святым. Ты ведаешь, что нам болит, что нас мучает, зневольвая, непокоить и засмучая. Ты ведаешь наши залежности и грешные звычки. Пане, Ты все ведаешь. Ты взял на себе наши хворобы и слабости. Ты володар милосердности. Взглянь на нас и на тех, кого мы приносим Тебе в сердце. Мы верим у могутное заступництво святого Архангела Михаила, який особливим чином тепер знаходиться побач з нами у знаку этой фигуры. Князю Небесный, молися за нас у эту хвилину Божьей ласки. Пане Єзу, Збавитель, пошли своего Духа Святого у минулое и в будущее, до наших почуттів, страхов, у глибині наших серців. Визволи, оздорови, сутешь и умацуй нас. Пане, той, кого Ты любишь хворея, тая, якую Ты любишь хворея, приди, Пане, верим Тебе, доверяем Тебе, просим Тебе, выслухай, Пане, просьбы наших сердцев.
об вызволении от духу безбожности, немочи, сомнения и безнадейности. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим: Выслушай нас, Пане. за людей, сневоленных духом страху, розпачу, депрессии и думок про самозабойство. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим: Выслушай нас, Пане. за тих, хто знаходиться у залежності від наркотиків, алкоголю, ліків чи тютюню, про заступництво святого Архангела Михаила покорно і довірливо просим: Выслушай нас, Пане. за людей, залежних від азартних гульнів, порнографії і всіляких проявів нечистості тіла і серця. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно і довірливо просим: Выслушай нас, Пане. за людей, залежних від телебачення, інтернету і комп'ютерних гульнів. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно і довірливо просим: Выслушай нас, Пане. за зневолених духом працеголізму і прозмірної активності за кошт духовного і сімейного життя. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно і довірливо просим: Выслушай нас, Пане. за тих, хто залежить від віри у забобони, примхи, астрологію, магію, яснобачення, ворожбу і гороскопи. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно і довірливо просим: Выслушай нас, Пане. за зневолених духом оккультизму, сектантства, спиритизму і подманного містицизму. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно і довірливо просим: Выслушай нас, Пане. за зневолених ненавистю, помсливостью, злопамятством, звадами и безлитостностью. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим: Выслушай нас, Пане. за тих, хто поддається духу хлусні, ошуканства, криводушності і несправедливості. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим: Выслушай нас, Пане. за тих, хто підпорядкований духу пихи, зайздості, фанаберистості, егоїзму і гонорливості серця. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно і довірливо просим: Выслушай нас, Пане. за зневолених проговітостю грошей і матеріальних добротах. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно і довірливо просим: Выслушай нас, Пане. об визволенні людей, які підпорядковані духу злості, ляноти, гневу, неуміркованості у їжі і питті. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно і довірливо просим: Выслушай нас, Пане. за зневолених грехами мовления, обговорами, махлярством, плетками, подманными подозрениями и осуждениями. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим: Выслушай нас, Пане. об свободе сердца для наших близких, мужов, женок, детей, братов, сестер и всех родных. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим: Выслушай нас, Пане. об свободе серця для святаров і усіх консекрованих особов, які присвятили своє життя служенню Богу. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно і довірливо просим: Выслушай нас, Пане. за нашу парафію, молитовні групи і супольності, у інтенції будови, за всіх добродіїв і передавців нашої парафії. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим: Выслушай нас, Пане. об визволенні одіння Злого Духа для тих, хто з'являється ворогом Христа, Костьола, Божого закону і поширяє поганство. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверливо просим: Выслушай нас, Пане. за наших неприятелів, за тих, хто нас покривдив,
про заступництво святого Архангела Михаила, покорно и доверливо просим, Выслухай нас, Пане. за всех хворых, про заступництво святого Архангела Михаила, покорно и доверливо просим, Выслухай нас, Пане. за нашу країну, за наш народ, про заступництво святого Архангела Михаила, покорно и доверливо просим, Выслухай нас, Пане. за всіх нас тут присутних, о поздоровлении наших душу и телом от духовных, психичных и физичных хвороб, про заступництво святого Архангела Михаила, покорно и доверливо просим, Выслухай нас, Пане. молитва для святого Архангела Михаила, опекуна Беларуси. Святый Архангеле Михайле, князі войсков ангельських, прийти на допомогу людям, яким погрожає сила тьми. Яны ж были створені на подобенство Божие, откупленное праз життя, смерть и из мертвых повстание Иисуса Христа, Сына Божьего, призначенное на святыню Божию, как пробывал у их Дух Святый. У Тебе, святый Михайле, костюм мая своего оборонцу и опекуна. Ты ведешь избавленных до небесного счастья. Проси Бога об супокои, как не дозволил тримать людей у неволі и шкодить костелу. Нехай беззаганная панна, оправнутая у солнца королева анёлов, прости струшить голову Антихристу и оборонит своих темных детей от его ворожего впливу. Святый Архангеле Михайле, оборонца хвалы наивысшейшего, занеси наши просьбы до Бога и выпроси для нас Его милосердность. Бережи нас у змаганні, супроть спокуси и пастырь злого духа, будь нам обороной. Князю войска небесного, моцей Божий скинь у пекла сатану и інших злых духов, які нас губу душ снують по свете. Посприяй, как мы праз усю вечность были верными Твоему заклику, кто ж коли не Бог. Аминь. Спеваем суппликации. Святый Боже, святый мудрый, святый есть народы, смилуйся над нами. Святый Боже, святый мудрый, святый есть народы, смилуйся над нами. Святый Боже, святый мудрый, святый есть народы, смилуйся над нами. От пожару мой заразы, храни нас, Боже, от ракотной бессмертной смерти, стережи нас, Боже, выгреши от земного грузи, приступай нас, Боже. Навинна перед урочистостю беззаганного зачаття Найсвятейшей Панны Марии день 9. Ахвяруем у интенции новых и святых покликаний до службы святарской и законной, а для покликанных об верности и святости життя. О Мария, Ты стала святыней Бога, Матью всех живых, дверима збавленных, королевою усіх святых и притулком грешников. Будь моей Матью и проводницей, как наследуючи Твой приклад, мы позбегали всякого морального бруду, жили в сябровстве с Богом и становились прикладом справного христианского життя. Витай, Мария, полная ласки, Он с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плодоломие Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великой смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому,
як була справедливу теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Молися за нас, беззаганная Панна. Ставить всем угодными обетованием Христову. Молимся, Боже наш Ойче, Ты праз беззаганное зачатие Наисвятейшей Панны Марии подрыхтовал годное место пребывания для своего Сына, а праз будучие заслуги смерти Христа заховал ее от всякого греху. Дякуючи її заступництву, дозволь і нам прийти до Тебе з чистим серцем, праз Христа Пана нашого. Господи наши России, Рождество здоровья нам, пожалуй, сотворение, что нам Господи уважить, святое и приноси, Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, що і походить, Отцу вечного святла. Аминь. Молимся. Panie Boże, my z wiary wyznają, że Jezus Chrystus, jaki narodził się dla nas Dziewu Maryi i był zamuczony na krzyżu presudniczej Najświętejszym sakramencie. Dozwól nam czerpać z tej Bożej krynicy plody wiecznego zbawienia, przez Chrysta Pana naszego.
наш небесный Господь. Милый уже идем сердца домой, святыми отдаем, за нас молися. Милый уже идем сердца домой.